После відсутності будь якої информации о будущем «Сокола» столичный клуб наконец-то з с датами початку подготовки до нового сезону. Планируется 23 числа выйти из отпуска, два дня проводится медосмотр ребята и потом уже неделю тренировочные сборы здесь в Киеве на земле и потом планируется на дни 20 ехать в Беларусь ориентировочно в Брест, где Опять же, договоримся з білоруськими клубами, щоб провести пару тренувальних матчів. У міжсезоння команду залишила велика група виконавців. Серед них такі лідери, як Сергій Климентів, Костянтин Касянчук та Андрій Ніколішин. Цілком імовірно, що вже не гратиме воротар Костянтин Сімчук. Його кличуть на посаду спортивного директора Сокола. При этом в керівництві клубу заспокоят болевальников. Без кваліфікованих гравців кияны не залишаться. Ряд игроков осталось, я перечислю, могу кого-то забыть, но Черненко, Харченко, Олецький, Матвійчук, Скороход, Шахрайчук, Лесковский. Ну и молодые ребята. Ну, осталось человек 12-14. Лави сокола могут пополнить украинцы, россияне, белорусы и даже американцы и с украинским корінням. Тяжело ожидать звезд, но переговоры ведутся. И сейчас я просто не вижу смысла об этом говорить, если уже конкретно мы подпишем э, ребят, которые согласятся играть в нашей команде, тогда это будет озвучено и Официально клуб объявит, что вот этот игрок у нас в клубе. Сейчас ведутся переговоры, я думаю, что у нас будет очень боеспособная команда, которая э, будет вести э, борьбу за золотые медали по Свои коррективы до плана подготовки на сезон вносит в отсутствие собственного людового майданчика. Вочевидь, сборы проходят у Буроварском терминале и на столичной арене «Шалет». А уже безпосередньо в чемпионате ПХЛ Сокіл хотел бы играть у Київському палаці спорта. Конечно, бы хотелось играть в дворце спорта. Будем разговаривать, как потянем и а не потянем. Это уже вопрос переговорный. И э, я думаю, что и болельщикам, и зрителям, и ребятам всем хотелось, чтобы играть в дворце спорта. Еще одна киевская хоккейная арена, ридный для Сокола Авангард, и надалі перебуває на реконструкции надеемся все-таки, вот за мной находится авангард, что он достроится, потому что без льда и детям, и детской школе очень тяжело готовиться к сезону. И тем более первой команде немножко график сбивается подготовки, потому что мы надеялись, что комплекс будет уже достроен до 1 августа. За наиоптимистичнейшими прогнозами, оновленный «Авангард» открыл свои двери не раньше листопада.